24 апреля на Донеччине впервые выбирают старост. Голосуют жители Черкасской объединенной громады Славянского района. На должности трех старост 14 кандидатов. Селяне голосуют с надеждой. Что я хочу? Порядку. Чтобы было все так как надо. Чтобы вода была, чтобы улицы были осветлены. Чтобы, чтобы кругом чистота была. Це що було добре. В організації збирательного процесу проблем не було. Так говорять в посілкові збирательної комісії. Особливих труднощів не було. Ми не вперше комісія. Вся всі члени комісії з досвідом роботи, досить багатим досвідом роботи. Тому особливих труднощів не було. Абсолютно, вовремя все відкрилось і працює без проблем поки що до цього моменту. Для решения проблем громады в области защитили проекты. Мы участвуем в областной программе, как Черкасская объеднана территориальная громада, в программе развитку инфраструктуры объединенной территориальной громады. Значит, на объединенную территориальную громаду мы защитили, получается, проектов на 44 миллиона гривен. Контроль за исполнением работ и решением многих проблем громады теперь ляжет на плечи избранных старост. Обязанность старост будет отслеживать качество выполнения и прежде всего коммуницировать с людьми, собирать их проблемы и после этого доносить их в Черкасский городской со ссылочный совет и просить, точнее обращаться к депутатам, чтобы выделяли суммы на удовлетворение проблем жителей. И так, по идее, должны работать старости каждого населенного пункта в, объединенной громаде. По состоянию на 17.00 явка на участках составила 38%. Нарушений нет. Сергей Горбатенко, Славянский район, Общественная ТВ Донбасса.